Отопительно-варочная воздухогрейная печь-камин «Дюваль». Данная серия изготовлена с декорированием коричневого цвета, эмалированный корпус. Данное изделие имеет габариты: высота 72 см, ширина 39 и глубина 48. 8 киловатт мощностью, рассчитано до 100 метров квадратных отопления воздуха. Диаметр дымохода вверху 130 мм. Она двухдверная, со встроенным панорамным стеклом для контроля процесса. Стекло размером 16 на 20 см. Внутри все усилено чугуном и термостойкой цеглой. Объемная топка даст возможность загрузить большой объем топлива и даст длительность горения до 8 часов. Стекла применяются немецкие фирмы Schotz. КПД до 90%. Дрова можно применять любой влажности. Важно помнить при этом, что чистка происходит гораздо лучше, если дрова сухие.